Привет, девочки-мальчики! Решила сегодня украсить камин и возле него. Вот гирлянда, она у меня уже давно белая. Хочу повесить на потолок возле окна электрогирлянду. И потом покажу. Вот, девочки, повесила. Сейчас покажу без света, как светится. Камин украсила. И сейчас буду на горячий клей на подоконник клеить вот такую вот штуку. Она из фетра. И потом покажу. Вот как смотрится этот декор на подоконнике с гирляндой. И еще основной провод я закрыла мишурой. Так симпатичнее смотрится. Вот чем я занимаюсь. Захотелось мне сделать вот такие вот елочки узенькие по бокам камина. Они еще будут смотреться красиво где-нибудь у входной двери. На них можно повесить гирлянду с батарейками, нарядить, и будет красота. Вот такая вот гирлянда у меня белая. Такие же две гирлянды висят над входной дверью. Девочки некоторые спрашивают, где я купила. Купила в Леруа Мерлен. 270 сантиметров она в длину. Ну так вот, все знают, кто меня давно смотрит, вот эти вот мои подставочки на все случаи жизни. Труба из магазина строительного, кашпо из Fix Price. И я их всегда украшаю, стоечки эти. Сейчас я решила сделать елочки. Вот такие модные узкие елочки. Где-то видела на сайте так делают. На каком-то. Так, закрепляю мишура из Fix Price. Еще у меня осталось, и я хочу сделать и здесь мишуру. И будет она у меня попушистее. Хотя можно уже вот так вот, если представить ее к стеночке, она уже симпатично смотрится. Ну вот, девочки, что получилось. Такие вот высокие елочки. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire, don't care
it's Christmas, and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas, and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arms. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to